Там попадали. Стой, стой. Хотите сэкономить на проезде в купе 30%? Просто планируйте. Телефон 578787, промышленная 24. Торопитесь, количество автомобилей ограничено. Дженсер, Шевроле, Круз, 6. Был из квартиры фигурантки на драгоценности только на 136 миллионов рублей. Ты тихо, Ёб твою мать! Ёбаный. Регистратор, паузу поставь. Да вон, менты видели все. А чё, он не увидел, что ли, блядь? Я хуй его знает, блядь. Санкций, кажется, растет. При этом глава МИД, председательствующий в ЕС Латвии, не ждет обсуждения на саммите новых санкций против России. Президенту Чехии предлагают лететь в Москву за... На весь сыр в гипермаркетах «Лента». У нас минус 20. Предложение ограниченное, действует пока что «Лента». Европа Плюс, Новороссийск. Рекламная служба. 606-905. Учите пение, хоть была жена. Блядь! Об этом знала вся школа, не исключая младших классов. Узнай стоимость поездки заранее. 66, 66, 66. Цена всегда фиксирована. 66, 66, 66. Есть. Оборудование видеонаблюдения. Чего там только нет. В салоне висит наказуемо 16. Звоните 37 30 03. Теперь право старт. Доставка писем. Телефон 300 057. Амин çıksın yani. Амин çıksın. Ой, блядь. Ёбаный рак, нахуй. Написано четко: даунштифтер — это тот, кто занимается даунштифтингом. Вот так, друзья мои, ничего сделать не могу. Да, я так и не понял, что это такое. Но я понимаю, почему молодым людям с плохим образованием, не умеющим ничего...
Summerland or something else. People don't really believe that. But for most people it's plausible. The real thing that haunts them is that when they die, they go to sleep and never going to wake up. When we were born, we don't really know where we came from, but we don't remember. And we think when we die, that's just going to be that. Some people console themselves with the idea that they're going to heaven, or that they're going to be reincarnated, or they're going to Summerland or something else. People don't really believe that. But for most people it's plausible. The real thing that haunts them is that when they die,